Без подарунков не залишилась и выхованцев школы для детей с вадом зору Я хотел бы, чтобы в этот день каждый из вас подумал о светлом, о будущем, о хорошем, чтобы в этот день каждый из вас что-то себе такое выстроил, чтобы это обязательно все сбылось. Оно сбудется это. Нужно только верить. Поверьте, нужно верить и идти с этой верой только вперед ожидаете какое-то чудо, оно обязательно к вам придет. Оно придет, потому что вы хорошо учитесь. Вы впитываете в себя все доброе. Хорошая, которую вам дарят ваши педагоги, ваши старшие товарищи. Цукерки и хороший Настри главным подарком учителей специализованной школы называют возможность повернуть детям Зир. Операция на глаза. И вот это, наверное, наши самые счастливые минуты, когда то ли здесь, в Харькове, то ли в Киеве, то ли в Одессе, то ли в Америке делают нашим детям операции, и наши дети прозревают. Вот это для нас, наверное, самое большое счастье. Наразі в спецшколі навчаються більше 200 дітей. Всі вони чекають можливості поглянути на світ новими очима.